Так что, двигатель нужно прогревать? Не совсем. Когда-то давно, в эпоху карбюраторных двигателей, прогрев действительно был обязательным. Карбюраторы, суть которых заключалась в смешивании топлива и воздуха в определенных пропорциях, плохо справлялись с подачей топлива в холодных условиях. Смесь топлива и воздуха была нестабильной. Двигатель мог глохнуть, а расходы топлива увеличивались. В те времена водители заводили машину и ждали, пока двигатель нагреется до рабочей температуры, чтобы избежать проблем. Ситуация начала меняться с появлением инжекторных систем. Эти системы работают под управлением электроники, которая точно дозирует топливо и регулирует его подачу. Это позволило двигателям адаптироваться к температурным условиям гораздо быстрее.